Ребята, всем привет! Как вы помните, мы где-то и в сентябре прошлого года здесь сделали и камин из кирпича плода, и у нашего заказчика Андрея возьмем краткий отзыв о нашей работе. Андрей, добрый день. Добрый день. И первый вопрос, как у нас и нашли? Ну, посоветовал знакомый. Он еще через знакомого. Но вас теперь легко найти во всем городе. Да. И баннеры, и визитки лежат в строймагазинах. Поэтому... Но реклама работает. Конечно, работает. Да. Но, Хорошо. вы знаете, лучше узнать от других людей, потому что отзывы и людское мнение, как говорится, сарафанное радио работает. Угу. Поэтому... Хорошо, и спасибо. А все ли и вас это и устраивает и в нашей и работе, как по работе, так и по внешнему виду, по дизайну? Ну, вообще, да. Изначально как-то волнительно было, вообще начинать это, но проект, с которого начиналось, он был сначала немножко другой, но Дима посоветовал, мы пришли к единому мнению, скажем так, что этот вариант будет от изначального хорош. И да, получилось, я считаю, получилось. Были нюансы, конечно, с выходом дымохода, там пришлось помучиться ребятам, да, но все идеально сделали. Все здорово, меня все устраивает. Хорошо, а в чем было маленькое и волнение? В нас или, как мы Нет, начинали? что получится, что именно получится, да. Что потому получится? что на бумаге одно, Ага. да, а уже в реале совершенно другое. Ну, не совершенно другое, но, скажем так, отличается от бумажного варианта. Поэтому, это понравится, это очень здорово. А вот что можете выделить и особенно важные моменты в нашей работе? Вот. Ну, честно, что редко найти сейчас, это аккуратность. Аккуратность, ответственность, да, здорово. А оперативно. Хоть это каждый день огромный труд ваш вложился, это вот результат. Мы с поставленной задачей справились. Абсолютно. Хорошо. Я считаю, абсолютно. Я считаю, друзья считают, семья, все идеально, все здорово. Все идеально. А будете ли нас и советовать и своим друзьям, и знакомым? Конечно, конечно. Я не знаю, мы до вас разговаривали с двумя ребятами, но не скажу, что дилетанты, но не внушили доверия. С вами приятно работать, Дмитрий. Хорошо, и спасибо. Я так понял, вы до нас-то и искали еще это, я так понял, двух печников. Конечно, все познается в сравнении. И они вас не устроили, а мы вас и устроили. И спасибо за доверие, за открытость. Я, и также и со своей стороны выражу вам и благодарность, что нам и доверили сделать такой красивый и камин. Я думаю, что он будет вас радовать долгие годы. И спасибо за заказ, и с вами было приятно работать. Спасибо вам. До свидания. До свидания. Сейчас и вместе с заказчиком и распалим камин. Он уже его не единожды полил. Положили и бумагу, взяли специальный розжиг. Вот. Потихоньку разгорается. Потихоньку разгорается. Вот. Сейчас он будет уже гудеть.
Тяга у меня прекрасная. Ну да, и чтобы главное были и дрова сухие, и потому что если мокро, то дым сильно и тяжелый. Ну, же надо сказать, что потеки хозяин уже сало жарил. Хозяин и подсказывает, что уже тут и жарили сало. Не сильно загорело? Нет. Нет? Нормально. Все получилось. Хорошо. Ну да, вот если и на улице дождь, там, или зимой не хочется идти, а тут уже стол все есть, как бы очень и удобно. Как бы не только любоваться огнем, а можно и использовать как мангал, что-нибудь вкусное приготовить. Ну и пища на огне отличается особым вкусом. Вот, и Аромат дыма. аромат дыма аппетитная. Аж захотелось. Аж захотелось, да. Ну, я уже скоро поеду домой на обед. Ну, как видите, и ребята, вот мы вместе с вами и растопили камин. Вот, и в режиме онлайн я все и снимал. Разгорелся он, все в порядке. Дыма, как видите, нету. Вот. У нас еще открыта и подача воздуха с улицы. Вот. Сейчас он и заходит часть из помещения и вот с этих каналов. Вот. Все, он и разгорелся, горит. Ну, а мы тогда уже будем и закрывать и стеклянную дверцу. Пусть он и потихоньку горит. Кто и живет в квартире, то им особенно интересно и смотреть, как горит огонь. У нас, друзья, живут в общежитии. Блок далеко. Сюда приезжают просто такой раздолье. Первые дни вообще в шоке были. Свет здесь, сюда принесли все. Не знаю, шкуры медведя не хватает. Перед огнем. Ну и как бы и вполне хватает этой топки, и то, что как бы и стены, и наклонены. Ну, главное, что есть как бы огонь, пламя. Вот, вид огня. В первую очередь это да, вид огня для атмосферы. Я научился приглушать настолько, что горит довольно долго. Долго, да? Ну, главное, чтобы были дрова и сухие. А если будете сильно кушить и на мокрое, то быстро закоксуется сама труба, и придется ее чистить. А чистить ее там довольно трудоемко. Да, со скидами с этими, да? Да, да.